Одного кілера вдалося ліквідувати під час перестрілки, другого затримали під час слідства. Завдяки йому вдалося вийти і на замовника злочину Мараба Суслова. Його засудили до довічного позбавлення волі, яке він відбуває у Бердичівській колонії. Саме там, за словами сина застреленого бізнесмена, в'язень почувається занадто комфортно. Він має відразу кілька мобілок і вільно по них координує кримінальні дії на сьогоднішній день. У Суслова Мираба это заказчик убийства, где он отбивает наказание в бердичевской тюрьме номер 70, имеет мобильную связь, мобильную связь, и где он продолжает дальше делать заказы моего брата Артура Алаяна и дядю Джамала Алаяна. Я хочу обратиться к генеральному прокурору и министру внутренних дел Украины Мираб Суслов. Заказчик убийства говорит, что он решил свой вопрос в высшеспециализированном суде, что он э, спустит дело обратно на первую станцию, и он это дело на первой станции сломает и его отпустят. Бывает наказание в бридической колонии Суслов имеет неограниченный доступ к телефону, в том числе и, как утверждают мои клиенты и мобильной связи. И при этом он имеет возможность общаться со своими близкими родственниками. Через них он, опять же таки, как утверждают мои клиенты, угрожает им расправой. И вы знаете, я не буду, не открою ни для кого Америку, если скажу, что еще в суде районной инстанции Суслан и непосредственно мне угрожал как представителю потерпевших физической расправой.